Меня зовут Горлочь Елена, я ученица 10 класса и я кандидат президента школы. Я не хочу вам обещать ничего заоблачного, чего я не, могу, не смогу выполнить. Поэтому я скажу то, что я хочу сделать и что я буду пытаться сделать, если я стану президентом. В первую очередь, э, я хочу попробовать поставить спортивную площадку возле школы. Также обновить спортивный инвентарь то есть мечи, э, скакалки и все остальное. Также я хочу, ну, не я хочу, а мы будем проводить ярмарки, всякие концерты, праздники, конкурсы с интересными призами, спортивные соревнования. Это будет очень их много, я надеюсь. Также статус школы будет расти с каждым днем. Всеми своими силами я лично буду поднимать и зарабатывать уважение вас и уважение учителей и поднимать статус школы и самоуправления. Хаджибеевский парк не будет оставлен, ну, как бы проект по Хаджибеевскому парку не будет остановлен. В дальнейшем мы будем продолжать его облагораживать. На данный момент мы стоим первые в очереди в благотворительном фонде для того, чтобы поставить спортивную площадку для детей, которые там лечатся, которые проходят реабилитацию после ДЦП, ну, у которых есть ДЦП. Также все вы, каждый из вас будет услышан. То есть вы, любой из вас, может подойти в любое время ко мне или еще кому-нибудь, спросить что-то. Если вам там что-то не нравится, или вы хотите что-то изменить, или же вложить что-то в школу, то вы подходите, и я вам помогаю, или кто-то из самоуправления. Это вообще без проблем. Мы будем помогать вам, вы будете помогать нам. Ну, в общем, у меня все. Спасибо. Добрий день, мене звати Чумак Тетяна, я учниця 10 класу. Я також не буду обіцяти якихось нереальних ідей та пропозицій. Я буду пропонувати лише те, що я зможу зробити в майбутньому. Я, по-перше, я буду відкрита також для всіх учнів. Якщо у вас є якась пропозиція щодо е, е, покращення стану нашої школи, я завжди буду е, для вас відкрита і ми можемо об, е, обговорювати вашу ідею і щоб її втілити в майбутньому. Також я хочу і буду проводити більше цікавих заходів. У мене є багато ідей на щодо цього, тому цей рік точно не буде сумним в нашій школі. По, -по третє я Якщо я стану президентом, я також буду продовжувати проєкт Хаджибеївського парку в минулому навчальному році. Вже були суттєві кроки вперед, і цього року ми не будемо залишати цей проект. Також великим плюсом для мене є те, що я була вже президентом школи в минулому році. Я знаю, що це таке. Я знаю всі нюанси цієї посади. Я в курсі також всіх подій. І наостанок я хочу сказати, що я буду відповідально ставитись до своїх обов'язків і з кожним днем покращувати. Э, нашу школу. Я за увагу. Я надеюсь, вас не смутит то, что я буду разговаривать на русском. Все же понимают русский. <свят> <свят> Вроде как. В общем, кто меня знает, кто нет, я Гергая Валентина. Один из трех кандидатов на пост президента школы. Собственно, я не идеал. Нет, у меня очень много ошибок, у меня очень много нареканий. Но в конце концов все мы люди. И в этом году я хочу меняться. Я хочу меняться с вами, я хочу меняться с нашей школой. В первую очередь, кто такой президент? Тот, кто вас кто -то... выслушает, поможет. Тот, кто выслушает, поможет, поднимет этот вопрос не только на уровне, допустим, нашей школы, но может, может быть даже выше. Собственно, почему я решила стать президентом школы? Потому что я хочу оставить после нас хорошее поколение. Я хочу оставить детей, которые будут занимать везде первые места, которые будут гордостью не, не только нашей школы, а и Беляевского района. То есть у нас будут многочисленные конкурсы, олимпиады, не только между классами, 10, допустим, 9. То есть это уже мы будем разговаривать с учителями непосредственно. Также у нас будут межпараллельные соревнования, конкурсы, олимпиады. Просто многочисленный выбор. И в конце концов хочется сказать, что судьба школы в ваших руках, как бы глупо это ни звучало. Поэтому не пожалейте о своем выборе. Спасибо, Спасибо за внимание. Также, если я буду Э, очень много внимания, ну не очень много, но в принципе внимания будет уделяться благотворительности. Потому что лично я, ну как бы, очень такая щепетильно отношусь к благотворительности, потому что мне очень жалко, у меня такая добрая душа, можно сказать, мне очень жалко детей, мне очень жалко животных, поэтому даже на какой-то праздник дети будут делать на туда подарочки какие-то, а потом эти подарочки мы будем отвезти в детский дом или там в приют какой-то. Ну вот, в общем, в этом стиле. Спасибо. Молодец. Если я, я, я да, никто не, -то не я. Мы будем организовывать ярмарки. Помните ярмарку масленицу в прошлом году? Вот. Будут организовываться такие же наподобие таких ярмарок. И будут собираться, довольно-таки собираются на этих ярмарках. Ну, не прям такие огромные суммы, но все равно какие-то суммы собираются. И вот на эти суммы мы, я лично хочу обновить школьный инвентарь и все такое. Также искать спонсоров для того, чтобы поставить спортивную площадку. Спонсоров искать я уже умею. Пожалуйста. Спасибо. Ты сказала, что у нас будет один день свободная форма и роутер. Откуда ты выяснила, что это все следствием? На свободную форму где средства возьму? Ну, как вам сказать? Вариантов. Но я стоясь к одному. Но смотри, сейчас все это делается не только через нашу директрису и любимую уважаемую Стану Георгиевну, а также через сельсовет. Все легко, пробивается в очереди, но тут вопрос совсем в другом. Вопрос не в деньгах, вопрос не в том, чтобы поставить этот роутер и какая будет скорость, вопрос в том, что вы все на уроках будете сидеть в интернете. И это все прекрасно понимается, и не только мной. Нет, то, что все контрольные будут скатаны, то, что все самостоятельные будут писаться, далеко не вами. То есть вопрос гораздо в этом. Если честно, не буду врать, я сначала написала, сначала пообещала, потом подумала. Ну как пообещала? Во всяком случае сказала это. То есть я не подумала о том, что вы садите свои глаза. Я не подумала о том, что у кого-то могут быть проблемы со зрением. И довольно таки серьезные. Поэтому это все будет решаться со стороны Георгиевны в первую очередь. Потом коллегиально будет принято решение. Я ответила Синяя. на ваши вопросы? <сих> Обещаю. Ну давай жить ребята! <сих> Еще вопросы есть? <сих> Пожалуйста. Это, это, школьная форма, типа раз в неделю, там, <сих> куда как хочешь, кто тебе это разрешит? <сих> Серьезно. Но кто разрешит? Точно тот же директор, точно та же Светлана Георгиевна. Почему? Потому что этот вопрос, я, наверное, скажу все-таки, если вы не будете меня перебивать, раз уж задали вопрос. Так, имейте честь выслушать, пожалуйста. В прошлом году этот вопрос поднимался, и это даже очень было одобрено. Вопрос был в том, что это был уже май, это был конец года, и это было очень, ну, бесполезно. В этом году... Э, так как выборы проходят раньше, так как э, глава ученического самоуправления будет назначен гораздо раньше, уже можно будет что-то решать, можно будет срабатываться, то есть там вообще без проблем. Всем всем, всем. всем. всем по очереди. Один раз в неделю, скорее всего, либо в пятницу, либо в понедельник, либо так, чтобы за всю неделю читать, либо чтобы предупредить, как бы, и сделать и, наставление и, на, на новую и, неделю. Ребят, будет линейка, будут отчитаны, будут называться фамилии, будут вызваны вот сюда вот все, кто приходит без формы, кто опаздывает. И я думаю, беседы и может быть, какая-то совесть проснется все-таки, если все будут смотреть, какой ты без формы, бессовестный, и ты прогуливаешь, или ты не приходишь вовремя. И мне кажется, что эти ну, вот такие вот выводы на линейку несколько раз, и может быть, что-то поможет. Да, не один раз в неделю. Например, интересный факт насчет курения алкоголя тоже можно найти какую-то информацию и прочитать, например, вместе со своим управлением. Также они будут вызываться все и будут им вынесены на предупреждение, а может даже и уже наказание. надо не вызывать сразу же на ковер перед всей школой, а надо поговорить отдельно с каждым учеником, спросить, может у него есть ли какие-то на это причины. допустим без формы, но нет денег у него купить ту форму, ну бывает такое, не казнить же его теперь, не на проблему, на общее обозрение не выдвигать. Поэтому сначала это все будет решаться индивидуально, а потом уже будут приняты меры, соответственно. То есть это разговоры с классным руководителем, это более какое-то жесткое отношение э, и, может быть, даже какие-то ущемления, допустим. Не заходишь, э, заходишь в школу без формы, именно в, день, в дни, когда есть форма, то мы тебя не пускаем, засчитываем день как прогул, и потом будете отрабатывать эти прогулки. Ой, голос сел, простите. Прогулы. наша школа имеет статус гимназии, и этот статус как бы надо подтверждать. И ну какая школа это без формы? Ну вот видели хоть одну школу, которая ходит без формы? Yeah. Ah. Хорошо, то, а, то за границей, ребята. А, а это как бы, если вы хотите, ну, ваше мнение, то, что школьники реально должны ходить без формы, ну это как бы. Именно мое мнение, то, что это неправильно, то, что школа должна быть школа, форма должна быть форма, и с самого начала нужно приучать к тому, что к обязанностям. Вот идете вы на работу, вы скажете, придете в джинсах, вам... вас выгонят, вам не дадут зарплату. Что? Мы не приучены, мы в школе ходили... ходили без формы, да? А так вот с самого начала вас приучают к тому, что нужно ходить по форме, что правила исправить. Можно я скажу, как узнали, я мало моего увидите. Цитаты великих людей, в общем. Значит, одного раза в школу, по-моему, в классе седьмом, я пришла в джинсах с распущенными волосами, когда они были по пояс, и даже, по-моему, может быть, вульгарно накрашена, не буду уточнять, я не помню. На что моя учительница не оприлюднила это все, она не выставила на посмешище, она подошла и поговорила со мной лично. И поднялся, собственно, такой вопрос. Вот, допустим, у нас в школе много праздников, ну, довольно-таки, Да иногда даже бывают дискотеки, ну, примерно там раз полгода. Надеюсь, это будет, конечно, чаще. И вот вы каждый день ходите в школьной форме. Нет проблем. Вы пришли на дискотеку, вы разоделись, вы распустили волосы, вы накрасились. Вы красавицы. Парни одели какую-то другую рубашечку, футболочку, там кроссовочки, и все тоже по красоте. А тогда, когда вы ходите каждый день, в свободной форме, именно каждый день с распущенными волосами, ну как я, короче, сейчас. Все к вам привыкают, и когда, допустим, будет та же очередная дискотека, какой-то праздник, какой-то выезд в город, тот человек, который всегда ходил с распущенными волосами, был не накрашенный, ходил в юбочке там по колено, да, допустим, он оденется так, что у всех отпадет челюсть, и человек, девушка, допустим, которая ходила так каждый день, на нее не будут обращать внимания. То есть вот такой элементарный пример из нашей жизни, да, ну все, особенно девушки меня сейчас поймут, ну. В общем, мы сегодня узнали все плюсы и формы, да? Да. Хорошо, еще вопросы? Давай. Еще вопросы есть? Пожалуйста. А вот говорили, что будет...